Church of England. И существует большое разнообразие в англиканской церкви. My grandmother was a strong evangelical Anglican. Не, она была очень сильно евангельской верующей. And this meant, you know, she was very regular Bible reader. И она постоянно читала Библию. And she was regularly trying to get me to read the Bible. Также она постоянно пыталась меня заставить читать Библию. And she used to ask me if I was reading the Bible. И помню, как она меня спрашивала, читаю ли я Библию. И читаю ли я те книги, которые она мне дала. And I used to lie and say yes because I didn't want her to bug me. И я всегда отвечала да, потому что не хотела, чтобы она меня пилила. But I hadn't been reading them. И не читала я все их. But I went to, she sent me to Bible classes on Sunday afternoons. И в воскресные вечера она меня отсылала в воскресную школу. But she was also a very, she loved sitting at the piano and playing hymns. Также ей нравилось играть на пианино, играть христианские гимны. Especially on Sundays. Особенно по воскресеньям. And she would get me to stand there and sing the hymns with her. И она заставляла меня стоять рядом с ней, она играла, а я должен был петь. But she was also a wonderful, full of care for. Of course, she was always preparing parcels to send to poor people. Также она всегда заботилась о бедных людях, она готовила посылки, такие подарки для бедных людей раздавала им. I always feel later the fact that God has blessed my life must have something to do with her prayers for me when I was small boy. И также думаю, что Бог благословил меня очень сильно, потому что она молилась за меня, когда еще был маленьким. But I was sent to boarding school at the age of 7. В 7-летнем возрасте меня отослали в школу. Also, as World War II began. Это когда началась Вторая мировая война. And the schools I was sent to were officially Anglican. И это была англиканская школа, англиканская церковь. There was regular church going and as part of school life. И как часть учебного процесса должны были ученики посещать церковь. And so all my school days I was always at church on Sundays. Поэтому по воскресеньям всегда находился в церкви, когда был в школе. And in my second school, when I was 13, и потом началось onwards, this school had its own big chapel. Средняя школа с 13 лет. I would be in the chapel every day. И мы были в часовне молитвенной каждый день. Now this the chaplain, the Anglican priest at this school, каплан англиканский священник в той церкви, в той школе. Catholic tendency in the Church of England, на католичество, which was the different tendency to the evangelical tendency, что абсолютно отличается от евангельских христиан. And so другое. I heard different kind of emphases. Я услышал другие, как бы другую and сторону увидел. I was not turned off. I was not turned off. You know what that means? I was not. I didn't react against this. Я не реагировал против всего того, что видел. But I was never converted. Но также не был обращенным. God never touched my heart profoundly, never changed me through it. Тогда не коснулся моего сердца так, чтобы это изменило мое сердце. So when I left school, I had a positive impression. Поэтому после завершения школы у меня осталось хорошее впечатление о церкви. And I thought the church was a good thing. Я думал, что церковь это хорошая штука. I didn't have the motivation to continue when I left school. У меня не было никакой мотивации продолжать так дальше после завершения школы. When I left school, I didn't go to church anymore. И после завершения школы, учебы в школе, я в церковь больше не ходил. I left school at the age of 17. Это 18 лет я закончил.
Then I my best subject in school was mathematics. And so I was planning to study in the area of statistics. Поэтому я планировал изучать статистику. That would use my ability with mathematics. То, что я смогу применять математику, мои способности. And, but then this was interrupted by having to do 2 years of military service. Но затем эта учеба прервалась службой в армии на 2 года. Military service at that time was compulsory. Служба тогда была обязательная в Британии. So I began my military service at the beginning of 1951. В начале 51 года я начал служение в армии. And after time of training in England, и после времени подготовки это в Англии, I was sent to the Middle East. Меня послали на Ближний Восток. And I actually had a month in Egypt. Я даже провел один месяц near в Египте. The Suez Canal. Возле Суэцкого канала. But it wasn't possible to go and visit any historic sites. Но тогда не было возможно посетить какие-то исторические места в Египте. We were largely confined to camp. Мы в основном находились в лагерях, в лагере. But then I was waiting to be officially sent to a particular appointment. Также официально я ждал, когда меня And then I was sent down to Aden. Aden. What's that? It's a city. И меня послали в город Aden. Aden. It's right at the bottom of the Red Sea, at the south end of the Red Sea. Это на юге Красного моря. Just where it turns the corner and goes to the Indian Ocean. Где за углом буквально начинается Индийский океан. After 3 weeks there, I was sent up the coast. Northeast. Потом после 3 недель в том городе меня отослали на север. About 1,000 kilometers. На 1,000 километров на север. To a place called Salala. Место называется Салала. Which is on, it's right in the middle of that bit of the coast of the Arabian Peninsula. Она находится на середине Аравийского полуострова на берегу. Goes between the bottom of the Red Sea and the entrance to the Persian Gulf. Где между Красным морем и входом в Персидский залив. And so I was sent to a small airfield there. Where? Small airfield. Меня отослали туда в авиационные силы или авиационные войска. Military airfield. And there were 16 of us there. Тогда было нас 16 человек. In the British Air Force. В британских британской авиации. The minimum number needed to keep an airfield functioning. Это минимальное количество человек 16 для того, чтобы поддерживать. And this was where God began to work on me for the first time. Авиационные полосы, посадочные полосы, и тогда я начал работать первый раз. This was right in the middle of Islam. Интересно, что мы тогда находились прямо в исламской территории. There was no Christian congregation. The nearest Christian congregation was 1,000 kilometers away. Никаких христианских церквей, никаких христианских общин, ближайшие из них находились на расстоянии 1,000 километров. There was absolutely no congregation, no church. Там не было абсолютно никаких церквей, ни общин на 1,000 километров. В радиусе 1,000 километров никаких церквей. Now, in this 16 men, и среди этих 16 человек there were 2 Christians. Было 2 христианина. And actually they shared one half of a building. They shared a room. И даже они были and в одной комнате. Were totally different. Эти 2 человека были абсолютно другие. One was a Catholic. Один из них был католиком. One was a belonged to the Plymouth Brethren. А второй принадлежал братской общине. And the man from the Plymouth Brethren was a very devout man. Из братской общины он был очень посвященным человеком. And in his side of the room there was just a Bible.
И в его половине комнаты, комнате находилась просто Библия. Католик был очень образованным. And he was always getting parcels of books arriving from England. И всегда ему привозили, всегда ему приходили по почте книги из Англии. He had spent time in a monastery. И он провел время в монастыре. But it was his example that impacted me, not that of the Plymouth brother. И именно пример католика, тот человек, который католиком был, он повлиял на меня очень сильно. Because this Catholic man, почему так было? He was the first person I'd met, потому что он был первый, которого я встретил, a completely different attitude to life, у которого было абсолютно другое отношение к жизни, what life was about from everybody else, чем смысл жизни. Anybody I've met, he, and particularly his attitude, the way he treated people, в частности, как he он really относился treated к людям. Everybody, the same, he including the Arabs who were working with us. Он на самом деле относился к людям нелицемерно, непредвзято, и в том числе к арабам, которые вместе с нами работали. Because most of the British looked down on the Arabs. Потому что большинство британцев свысока смотрели на арабов. And this man did not. Презирали, а этот человек так не поступал. And he had a completely different attitude to his possessions. И также у него было абсолютно другое отношение к его имуществу. So I never met anybody before who was willing to give away almost anything he had. Никогда had the freedom to give things away. Не встречал ни одного человека такого, как он, который свободно мог отдать свое имущество. Who he gave it to. So I remember once he gave a watch, I think, to one of the Arabs. Помню, однажды он подарил часы одному из арабов. Everybody else was shocked. Все были шокированы. But I was impacted by this. И на меня это повлияло. And I began to read some of the books that he had with him there. И я начал читать некоторые из книг, которые были у него тогда. Catholic books, католические and книги. I began to have a sense of the being many very extraordinary people, holy people through the centuries. Я такое у меня было ощущение, что было очень много необычных святых людей на протяжении истории. And of holy, courageous, and really different people. Святые, смелые, и на самом деле другие люди. And I, but so during this time, the thought began to come to me that I would have to become a Catholic someday. И в то время меня начал посещать мысль, что я стану католиком какой-то день. I was not praying. Но в тот момент я не молился. And I had no desire to be a Catholic. И у меня не было желания становиться католиком. But I just had this feeling one day you will be. Просто было ощущение, что в один день. But when I got back to England, и когда я возвратился в Англию, в конце уже своей службы в армии, it was the beginning of 1953. Это было в начале 53 года. The my friend, Catholic friend from Salalah, had come back as well. И мой католический друг из Салалы тоже приехал. By then I knew that I had lost interest in a business career. И к тому времени я уже знал, что у меня потерял интерес к карьере, time, в карьере в бизнесе. Я очень сильно изменился в то время. Хотя я не знал, что такое живая вера. И также я не хотел становиться таким же офисным работникам, тех, которых я видел в центре Лондона, Англии. И я подумал, жизнь этих людей скучна.
So, and their minds are full of small things. Их умы заполнены мелочами. I didn't want that. Я не хотел этого. But still, I wasn't doing anything. I wasn't going to church. I wasn't taking any steps about. Но все еще я ничего не делал. В церковь не ходил, никакие шаги не предпринимал в направлении веры. And it was at this time that my mother died suddenly. И именно в это время внезапно умирает моя мама. And she was only 49. Ей было только 49 лет. This had a big impact on me. И это очень сильно повлияло на меня. And immediately I began to pray. И сразу же я начал молиться. And I began to go to church immediately. И сразу же начал ходить в церковь. And it's like everything changed. Так как будто все изменилось. What I hadn't had a desire for, I had a desire when I began to pray. Когда я начал молиться. And so very quickly I took steps to about becoming a Catholic. И быстро предпринял шаги в направлении того, чтобы стать католиком. Going to see a priest every week for 6 months. Это означает, что я должен был в течение 6 месяцев ходить к католическому священнику на встречу каждую неделю. So I did that, and I became a Catholic in May 54. И я так и сделал. И в мае 54 года я стал католиком. Now I'd begun to pray. My whole desire was to live my life to serve God. И я начал молиться, все мое желание было в том, чтобы жить и служить Богу. But I I joined a priest recommended me to a Catholic society that was involved in speaking in public in London. Священник порекомендовал мне одно католическое сообщество, которое проповедовало публично в Лондоне. Made many friends there. Я там присоединился туда, познакомился с многими друзьями. And actually, I began to speak in public then, standing on a platform in a place where speakers speak in public in the middle of London. Preaching, you were preaching. Yes, but it wasn't sort of preaching. Это даже не проповедь была. Но что они делали? It was presenting a witness about faith, but it. Но это свидетельствование о вере. It wasn't like an evangelical witness. И это не было как евангельское свидетельство. But I should say that when I became a Catholic, и должен сказать, что когда я стал католиком, there was a real conversion of my life. Что не было настоящего обращения в моей жизни. It wasn't. It was somewhat different from an evangelical conversion. И это было чем-то отличающимся от евангельского обращения либо стиля обращения. But how I know it was a real conversion. А это было настоящее обращение. Is that my whole direction of my life changed? Отличалось от евангельского обращения, но направление моей жизни изменилось. То, что я хотел получить от жизни, изменилось. Желания изменились. И также все грехи, которые были, греховные привычки, тоже исчезли. Now, the things that were the focus were different from an evangelical conversion. И также фокус отличался от евангельского обращения. But it was a real conversion. Но это было настоящее обращение. It was very clear I wanted to live my life for God. И мне стало очень ясно, что я хотел свою жизнь прожить для Бога. So I became more and more active in this society. И я стал больше и больше активным участником этого сообщества. And for 2 years, that was really my whole life outside my work. В принципе, в течение 2 лет это была моя жизнь, кроме помимо моей работы. But in so that began in second half 1954.
Поэтому это началось во второй половине 1955 году, в 1955 году что-то важное произошло. Because in many ways, when I became a Catholic, I became a rather arrogant young Catholic. Потому что когда я стал католиком, я стал высокомерным католиком, молодым католиком. Я был враждебно настроен к другим христианам. And one day I was in a group with some of my friends. И в один день я был с некоторыми моими друзьями. And here at this meeting there was a woman there who was probably at that time in her 40s, who everybody recognized to be a very dedicated Christian woman. И тогда была одна женщина, где-то 40 лет, и все знали, все, что она посвященная христианка. И я в той группе думал, что сказал шутку. But it was an anti-Anglican joke. Это была антиангликанская шутка. And this woman rebuked me. Эта женщина упрекнула меня. And she said, Peter, what you have just said is seriously displeasing to Almighty God. И она говорит мне, Питер, то, что ты сказал, серьезно огорчает Бога Всевышнего. And this rebuke had a deep impact on me. И этот упрек очень сильно повлиял на меня. And it was from this point, my attitude towards Anglicans and other Christians changed. И с того момента мое отношение к англиканским верующим, другим христианам изменилось. You know, as I mentioned, I was brought up Anglican. Как я упомянул, что я вырос в англиканской церкви. I had some Anglican formation. У меня основание некоторое было англиканское. But when I became Catholic, I didn't appreciate that. И когда я стал католиком, я этого не ценил. And from this point, I knew I had to see my Anglican upbringing as an asset and not as a handicap. Получается, и я понял, что мне нужно рассматривать мое англиканское воспитание как что-то позитивное, а не негативное, как достоинство, а не как недостаток. And from this point, I had a heart for Christian unity. И с того момента мое сердце было за единство христиан. A stronger and stronger thing all my life. И всю мою жизнь это было сильное желание. So this element in my whole teaching and ministry, такой элемент, working for unity and reconciliation, такой элемент в моем учении, служении, это сотрудничество для единства. Having begun in 1955, я видел, что это началось в 1985 году, когда эта женщина упрекнула меня. I don't think, I don't think she ever realized the impact this had on me. Не думаю, что она когда-то осознала, какое влияние оказало на меня. It was very important. Но это было очень важно. At this time, there was something happened that was a bit parallel to what had happened when I was in the Middle East. И в этот момент происходило параллельное событие, когда я был на Ближнем Востоке. I said that at that time I had the idea one day I would have to be a Catholic, but I had no desire for it. У меня появилась идея стать католиком, но желания не было еще. And the parallel is this. Параллель такая. That in about 1955, around this time, I had the sense one day I have to be a priest in the Catholic Church. В 1955 году это было, почувствовал, что я буду. But I had no desire for that. Священником в католической церкви, но и в этом мне не было желания. And I said how the first one changed when my mother died suddenly. Я подумал, первое желание изменилось, когда внезапно умерла моя мать. The second one changed, второе, but nobody died suddenly. Ситуация изменилась, но не из-за смерти кого-то, но я заболел. And I was in hospital for 4 months. Я был в больнице 4 месяца. And I was off work for 10 months. И 10 месяцев я не ходил на работу.
And that made me think. I was there in hospital. И это заставило меня задуматься, away пока from я был my friends and activities, в больнице, вдалеке от друзей. And it faced, the Lord faced me with this question, и Господь задал мне what are you going to do with your life? Этот вопрос, что ты сделаешь со своей жизнью? And so, at this point, I began to, you know, I have to offer myself as a candidate to be a priest in the Catholic Church. Поэтому в тот момент я задумался о том, чтобы предложить либо выдвинуть свою кандидатуру в качестве священника в католической церкви. When I came out of hospital, и когда я вышел из больницы, began steps. Я начал делать шаги. I was told first that, well, you've got to show that your health is strong enough, so wait for a year and then come back. И мне сказали, что подожди, чтобы у тебя здоровье было крепкое, и подожди один год, я ждал. Interesting. My doctor, family doctor at home, и мой семейный доктор дома, который был, a man who was not at all sympathetic to my faith, который абсолютно не благоволил к моей вере, he told me that I would never have the health to be a priest. Сказал, что никогда у тебя не будет здоровья для того, чтобы Praise быть God, священником. I didn't pay any attention to him. Слава Богу, я никакого внимания and, на него не обратил. So I did approach the bishop and I was accepted. Поэтому я пришёл к епископу, and I began my studies приняли in 1958 году я начал учиться. So at that time this it was 6 years preparation. И в то время нужно было учиться 6 лет. So I did 6 years of study. 6 лет учебы было. In the seminary in Birmingham in England. В семинарии в Бирмингеме, Англия. And but I went into this main seminary in September 1958. И поступил в эту семинарию в сентябре 58 года. And at that time the seminary was it was very traditional or older style Catholicism at that time. В то время эта семинария была традиционная, достаточно консервативная, старомодная католическая семинария. Not open for the most part to change. И она не была готова к переменам, к изменениям. In some, these were important years for me. Это были важные годы для меня. But they were not easy years. Но это не были легкими годами. You know, on the seminary, among the priests who were teaching at the seminary, there were about 10 of them. И священники, которые преподавали, их было где-то 10 человек. You know, in the seminary, we all had to choose somebody as our spiritual director. Каждый из нас должен был выбрать себе нашего духовного наставника. It was our choice who we went to. Это был наш выбор, к кому мы обратились. And it didn't have to be one of these priests who were there. И не должен был это быть один из тех священников. But I went to one of the priests who was there. Но я пошел к одному из тех священников. Who was a wonderful man. Который был замечательным человеком. С большой мудростью. He obviously had a different attitude to many of the others. Конечно, у него его отношение отличалось от отношения других. To deal with my frustrations. И он помогал мне справляться с моими разочарованиями. And he taught me to prepare for the long term. И он научил меня готовиться к долгосрочному. He told me not to get too frustrated by the problems in that seminary. Он сказал не слишком не разочаровываться проблемами в той семинарии. Because what was important was the Lord's preparation of me потому что было важно это подготовка Бога меня and the work I would do
after I was ordained. И что я буду делать после того, как меня посвятят, рукоположат. And he said it's counterproductive to get all angry and upset now. Он говорит, что это не будет служить продуктивности, если будешь разочаровываться и злиться. Here he was very wise. И в этом он был очень мудрым. And this, he played a major part in my development. И он сыграл важную роль в моем развитии. Now, it's at this point. И в этот момент. I want to start talking about the Catholic Church for a little bit. Я хочу немного уделить времени католической церкви. What I want to say about my life now. Has to be understood in the context of things that were happening in the whole Catholic Church. Чтобы понять мою жизнь, нужно понять то, что происходило в католической церкви. Because this was also part of the difficulties in this seminary. Потому что это все были те трудности, которые были в той семинарии. Now, how much longer do we have in this session? 10 minutes. Does anybody have a question? Есть ли у кого-то вопросы? This point. Was there something anti-Jewish, anti-Israel attitude? Now, at this point, an important question. Важный вопрос. Up to this point, there was nothing to do with the Jewish people had touched my life. Вплоть до того момента ничего, никакой взаимосвязи не было с евреями или чтобы евреи относились к моей жизни. I remember there were one or two. Когда я смотрю в прошлое, there were two brothers who were Jewish at one of the schools I was at during the war. Вспоминаю одного-двух человек, они в школе учились. Who had come from the Czech Republic. Евреи, они были из Чехословакии. They were in some way refugees. Но они были беженцами в Англии. But I never, I don't think they talked about the experience. Anyway, I never really understood anything about that. Я, в принципе, тогда ничего не понимала об этом. And you know, during the war, I used to follow. See, I was 7 years old when World War II began. Мне было 7 лет, когда началась Вторая мировая война. And 13 years old when it ended. И 13 лет, когда она закончилась. And at that age, you don't understand. What you're interested in is different. Конечно, в том, в таком возрасте вы не понимаете. For me, it was like a big game. Чем вы заинтересованы? Для меня это была как большая игра. I used to cut out all sorts of maps from the newspapers that showed. Делал, я вырезал различные armies were advancing here, фотографии, вырезки из газеты, куда направляются войска. And this was. Карта сражения. This was exciting. And then это было мне интересно. I remember times of air raids and bombs. Также помню, когда бомбы падали. And и были налеты. And I can in all the reports of the war. И во всех новостях про войну. I never heard anything about the Holocaust. Я ничего не слышал о Холокосте. You know, it was all about the battles. Все там рассказывали о битвах, о войне, о сражениях, о поражениях, о наступлении. And so on. And и так далее. And I had very little idea of the tragedy of it. У меня вообще не было никакого понимания, какая это была трагедия. World War II didn't. None of my immediate relatives died or were injured. Ни один из моих родственников ближайших не был убит либо ранен.
One of my mother's closest friends, who lived three doors away, her husband was a pilot who was shot down and killed at the beginning of the war. But, you know, I knew about this, but it didn't really impact me as a big human, in terms of human tragedy, See, and what I can remember is, I can remember identifying different kinds of aircraft, planes. Что я помню, так я мог определить, что за самолеты, что за бомбардировщики, чьи, американские, немецкие. And then what I have very vivid memories of. И также очень яркие у меня воспоминания. Сохранились в 1944 годе, когда the sky would be filled with bombers, когда каждый вечер на юго-востоке Англии можно было наблюдать небо, заполненное бомбардировщиками, от 200 до 300 бомбардировщиков в воздухе. Такого раньше никогда не видел я, потому что вся информация... It was huge numbers. I don't even know what the numbers were. Они были в огромных количествах, сотнями просто. And then you could get an idea from the direction they were going. И можно было понять, что some idea of where they were going, but then you'd hear in the radio the next day or read in the paper where they which city they bombed. Можно было понять, куда они летят, но потом в следующий день по радио можно было услышать, что какой город они бомбили. My memories of the war are all at this level. Поэтому все мои воспоминания о войне на таком уровне. And how it affected our life. И как это повлияло на нашу жизнь. I came from a place by the sea that was a seaside resort. И я сам выходец из города курортного, на войне, на море мы находились, ну, недалеко от моря. И нам не позволялось... И нам не позволялось идти на пляж, идти к морю, потому что это было начало войны, и они ожидали, что немцы могут напасть в любой момент. Вот часть моих воспоминаний из детства. Кроме тех двух еврейских мальчиков, которые были в школе, учились в школе. Я знал, что они были евреями. И городок, откуда я родом, Брайтон. В том местности было очень много евреев. И потому что вы знаете, что есть синагоги в городе. All I remember was there was a definite prejudice in society, in our family. И, конечно, я помню суеверие в обществе, суеверие в нашей семье. Taken for granted. There was something anti-Jewish, but были некоторые антиеврейские настроения, strong, но они не были явными, не были сильными. It was just a prejudice in their attitudes. Это были просто предрассудки в разуме. That's all. I mean. There were never any anti-Jewish incidents. И никогда не было каких-то антиеврейских инцидентов. It was later. I'll mention, tell you when this question began to appear on my radar. И потом я вам скажу, когда у меня вопрос этот начал возникать в моем радаре. It's later. Позже. Although in stages. По этапам пройдем. Any other question? Может, какие-то еще вопросы?
an interesting, you know, when I was in the south of Arabia. Когда я находился тогда в Южной Аравии на Аравийском полуострове. There was a small town there, but there were also many nomads, many people who were didn't have settled homes. Там было также много бедуинов. And we had there was airfield. И там было наше авиационное поле, посадочная полоса. In the town nearby, и в соседнем only the ruler had a car. В городке только у правителя, у мэра была машина. Donkeys or camels. А у остальных были ослы либо верблюды. And it was but and it was and it was on a coastal plain where it was. It was on a plain, a level part of the land by near the coast. И получается, мы находились тоже в прибрежной местности. And then there were hills. Затем шли такие холмистая местность, а после холмистой местности начиналась пустыня. На одной из карт это можно увидеть. И что я понял, когда позже Atheism is impossible in the desert. Когда я позже понял, что в пустыне не может быть атеизма. Because, you know, I began to face the question of God while I was there. Пока я был в пустыне, я начал размышлять о Боге. Для меня возник этот вопрос. But I remember thinking. Я помню, думал про себя. Atheism is impossible in the desert. В пустыне атеизм невозможен. You know, atheism is a phenomenon of cities and атеизм это феномен городов developed civilization. И развитых цивилизаций. Okay. So we take the break. We'll take the break and then сделаем we'll перерыв, continue а потом продолжим. With phase two. First of all, I want to talk about части. What was happening in the Catholic Church. Во-первых, я расскажу, что происходило в католической церкви, потому что то, что происходило в моей жизни, очень связано. Я сказал, что я поступил в семинарию в сентябре 58 года. This was actually at a key moment in the life of the Catholic Church. В принципе, это был ключевой момент в жизни католической церкви. Three weeks after I entered the seminary. Потому что три недели после поступления в семинарию. Pope at that time died. Папа в тот год умер. At the end of October 1958. В конце октября 58-го. New Pope was elected. Был избран новый папа. Who took the name John the 23rd. Которого звали Иоанн 23-й. And John the 23rd. Was much older than average when he was chosen. Он был намного пожилым, намного старшим, чем обычно выбирали. It was a surprise choice. И это всех удивило. But it was a choice with huge implications for the life of the Catholic Church. Но такой выбор повлиял на очень сильно на жизнь католической церкви. 3 months after he was elected, и 3 месяца in January 1959, его избрания в январе 59-го, a call announced a council of all the bishops of the Catholic Church. 23-й провозгласила собор всех епископов католической церкви. Which then was about 3,000 bishops from all over the world. 3,000 епископов со всего мира. And this was not expected. Этого не ожидали. And
But right from the start, John the 23rd, но с самого начала, Иоанн 23, he spoke that this was to be a council of renewal. Говорил, что этот собор должен быть собором обновления. At this point, the word renewal began to be talked about a lot among Catholics. Начали говорить очень много об обновлении среди католиков. And when John the 23rd was asked what he meant by renewal, и что он имел в виду, когда говорил обновление? He went over to a window and opened a window and let the fresh air in. Он подошел к окну, открыл окно и запустил свежий воздух. That's what needs to happen in the church. Вот что должно произойти в церкви. And he understood opening the window as letting in the wind of the Holy Spirit. И он понимал, что открыть окно — это как впустить ветер Духа Святого. And so John the 23rd, he wrote a prayer. Иоанн 23 написал молитву. Catholics to pray every day, чтобы молиться каждый день, during the time that the council was being prepared. В тот момент, когда готовились к этому собору. This prayer began by asking the Lord Father to pour out the Holy Spirit on the church. И эта молитва начинается с просьбы у Отца излить Дух Святой на церковь, так как было в день Пятидесятницы, или это будет новая Пятидесятница. This is very interesting because, you know, when the Catholic Charismatic movement began in 1967. Интересно, когда началось харизматическое католическое движение в 1967 году. Эти люди, которые были исполнены Духом, они сразу поняли, что их опыт as an answer to this prayer является ответом на их молитву. That was the prayer of Pope John. Это была молитва Иоанна. And it also meant that the Catholics who were filled with the Spirit understood that what they were experiencing was to bless the whole Catholic Church. Также католики понимали, что это их переживание было для renewal of the whole Catholic Church. Благословения всей католической церкви, для обновления всей католической церкви. Now another thing, up to that point. Что еще до того момента? The Catholic Church was really a living on its own. Католическая церковь жила сама по себе. Normally positive relations with other churches. Без позитивных отношений с другими церквями. And it was not normal for other Christian leaders to visit the Pope. И обычно христианские лидеры не посещали папу. But right from the beginning of Pope John's time, и с самого начала правления папа Иоанна, многие церковные представители посещали его. And he received the Archbishop of Canterbury, the main Anglican leader, архиепископа Кентерберийского, for the first time an Archbishop of Canterbury had visited Pope since the Reformation. Он, этот архиепископ впервые его посетил со времен Реформации. Now, Pope John's action in calling a council, и то, что сделал Иоанн 23, он созвал собор, let loose a huge discussion and debate. Это привело к многим дебатам, дискуссиям среди католиков and among Catholic scholars, и среди католических теологов about what renewal means. По поводу какому поводу? Что же значит обновление? И что должно быть обновлено? And of course, this kind of discussion, it leads to often to some polarization. This kind of discussion leads to some polarization, the formation of different groups. Конечно же, такие дискуссии ведут к реформации в разных группах. So you get the groups of those who are really wanting major
changes, и поэтому появились группы, которые желали глобальных перемен. More conservative groups who are opposed to that. И также появились более консервативные группы, которые противились переменам. And when the council began meeting in October 1962, и когда собор снова собрался в 62-м году, в октябре. Time in the seminary was this time of the preparation for the council. И все мое время, вся моя учеба в семинарии, это была подготовка к этому собору, к началу собора. And I was very interested in this. I knew this was historic. It was very important. Я был очень в этом заинтересован и знал, что это было исторически, что это было очень важно. And when the council began, и когда собор начался, it was not at all clear what would happen. Вообще не было ясно, что произойдет. And it looked like the bishops who were strongly for renewal. И так получалось, что епископы, сторонники обновления, их было очень мало, их не было в большинстве. Большинство. Nobody knew what was going to happen. Поэтому никто не знал, что произойдет потом. Now, in fact, what happened right at the beginning, there were people who were the most cautious people in the Catholic Church. С самого начала более настороженные католики. Some of them had powerful influences. Некоторые из них очень были влиятельными людьми. And they were wanting to control things. Контролировать все. And of course, this is always the way. It's always a temptation of people who are church leaders to want to control everything. И, конечно, это всегда искушение церковных лидеров все контролировать. But that's the opposite of the way of the Holy Spirit. Это противоположность путям Духа Святого. The Holy Spirit is not involved in the business of control. Дух Святой не занимается контролированием. This happens in all groups of believers. Это происходит во всех группах верующих. The problem of leaders who they may begin in the spirit, but then there's the temptation to control. Они могут начать с Духом Святым, Духом Святым, но потом возникает. When this began in Rome with nearly 3,000, with over 2,500 bishops actually there. И такая ситуация была, тогда было там 2,500 епископов. Some of the bishops from the communist rule countries were not allowed to travel to Rome. А епископы из коммунистических стран не позволялось им путешествовать. Including не позволялось им приехать. Bishops from the Ukraine. В том числе епископы из Украины, епископам из Украины. And but the people who wanted to keep it under control. Но те люди, которые все хотели держать под своим контролем. Arranged things that the you see a key element in what happens is the formation of the committees who actually work on decisions. И что они сделали? Они сформировали комитет, который в принципе принимал решения. And the people who wanted to keep control. И те люди, которые хотели все держать в своих руках. Had wanted to keep the people have the same committees during the council as had been working to prepare it. Again, say it again. The people who wanted to keep it under control, they wanted to have the committees working during the council, they wanted to keep the same people as had been working in the preparation for the council. Mm-hmm. Получается, что они хотели сделать, те, которые контролировать все хотели,
Они захотели комитет создать, включить туда определенных людей и этих же людей поставить на подготовку к этому к собору, этому комитету, чтобы одни и те же люди занимались and делами. So the proposal was there should be a vote on the first morning. И предложение такое сделали, что нужно голосовать первое утро. Simply to appoint to the committees. Первое утро проголосовать. These same people. Назначить этих же людей в комитет. But at the beginning of the first morning, но в начале утра, the people who первого утра, первого дня, wanted to open up the discussion, люди хотели поднять эту дискуссию, этот вопрос, two of the top leaders, one from France, one from Germany, два из этих спикеров, которые, один из Франции, другой из Германии, они поднялись, and they said, и они сказали, no to this. Нет этому, этого не they будет. Said, No, we need to choose new groups that are representative of the Catholic Church throughout the world. Они сказали, нет, нам нужно избрать новых представителей католической церкви по всему миру. They said the bishops need to choose themselves who will be on these committees. И епископы должны сами избрать, кто будет включен. В этот комитет, а чтобы не Рим сам определял заблаговременно, кого включать. И они единственные, кто лучше всего знает, кто будет лучше всего служить в этих комитетах. We need to share names from different parts of the world. И мы должны так сделать, чтобы люди из разных частей мира присутствовали. The bishops need to get together from different countries. Епископы должны собраться вместе из разных стран. Send in their names of the people who are. И они должны сами определить имена людей из своих стран, которые больше всего будут подходить для того, чтобы быть этими слугами в этих группах. When these two men spoke, когда эти два человека сказали, there wasn't even a vote on it. Такое. It was greeted with great applause. Даже никто не голосовал по этому вопросу. Все начали хлопать. Аплодисменты начались. And so it happened. Разразились овации. Так и произошло. On the first morning, в первое утро they only had half hour meeting. У них была только 30-минутная встреча. And then they said, we will have 10 days. И потом они сказали, у нас в распоряжении 10 дней. И больше у нас не будет никаких встреч. И на протяжении этих 10 дней мы определим, кто больше всего подходит для служения. И это был момент, в котором было ясно, что люди, которые пытались контролировать это, не случилось. И в этот момент стало ясно, что даже те люди, которые пытались все контролировать, у них ничего не получится. И что потом последовало? Что потом произошло? Последовали огромные перемены в жизни католической церкви на течение последующих 3.5 лет. И я следил за всеми этими событиями каждый день. You see, in the seminary where I was, и в семинаре, когда я там находился, the люди у власти, they were not sympathetic to this at all. Вообще им это все не нравилось. But the priest, who was my spiritual director, но священник, мой духовный наставник, he understood very well the importance of this and was totally supporting it. Он хорошо понимал важность этих событий, и он полностью поддерживал это все. This is why he gave me the advice. Things are going to be very different in the future. Поэтому он мне дал совет, что все будет очень по-другому в будущем. And so big changes came. И пришли эти большие перемены. First of all, in the worship of the Catholic Church. Во-первых, это поклонение в католической церкви. Because most of the Catholic Church up to that point had all the services in Latin, поскольку большинство католиков проводили все служения на латыни, hardly any of the people understood, которые только служители понимали, this could be in the local language. И они решили, что можно служение проводить на местных языках. And this was a huge difference. Вот в этом была огромнейшая разница. They also made very important decisions также они другие важные решения приняли по поводу писаний.
First of all, there should be much bigger part of the scriptures read during the church liturgy. Нужно читать намного больше писаний во время церковной литургии. The readings from scripture appointed and chosen were changed. Поэтому они so that over a period of 3 years, они так изменили, ну, подобрали. Most of the scriptures are read. Отрывки все разбили на части, так что по воскресеньям в течение 3 лет прочитывалось все писание. And then there was a whole emphasis on the active participation of the people. И также был особенный акцент на активном участии людей, вовлеченности людей. That the worship is not simply to be something that the priest is something the priest is doing and the people are watching him. Поклонение это не то, что делает священник, а люди за ним наблюдают. They presented this vision of a community, the people of God at worship. Но они передали это видение. Everyone is playing an active part. Передали это видение, что весь народ Божий в поклонении принимает активное участие. And they also said that the sermons should be an exposition of the scripture readings. И также они сказали, что проповеди должны быть основаны на местах Писания, которые не так часто читали до этого. So that the purpose of the sermon, preaching the word, проповеди, in the liturgy, проповеди Слова Божьего, is to take the scripture readings and show what they mean for people today. И показать, что же они означают для людей в настоящее время. They also said that the scriptures should be open to all the members of the church. Что писание должно быть доступно для всех членов церкви. And to the whole defensive reaction of the Catholic Church to the Reformation. И это положило конец защитная реакция католической церкви со времен реформации. Because when the Protestants emphasized the Bible and Bible reading, потому что когда протестанты начали во время реформации делать акцент на Библии, на чтении Библии, the Catholic Church had a rather defensive reaction. Католическая церковь начала себя защищать at that time, and в то время restricted Bible reading among the people. И они сделали, наложили ограничения на чтение Библии среди людей. And this was brought to a complete end. И таким образом, and it was said the people need to know the scriptures. Вся эта ситуация подошла к концу в 60-каком-то году было в соборе, и они сказали, что люди должны читать. One of the church fathers who said, они даже процитировали, to be ignorant of the scriptures, цитировали одного is to be ignorant of Christ. Одного из отцов церкви цитировали. Они сказали, быть невежественным в Писании, быть, это значит быть невежественным во Христе. And they said the scriptures are the soul, the heart of all genuine theology. И они сказали, что Писание — это сердцевина всей истинной теологии. So, you see, all these ideas and things, now, of course, church life does not change in sort of in 1 month or 2-3 years through all the bishops making a number of decisions. И, конечно же, церковная жизнь не изменилась за 3 года только благодаря тому, что они приняли эти решения. And it takes years of work and follow-up and so on to for this to change the way things happen. И на это ушло еще годы для того, чтобы произошли перемены локально по католическим церквям. But there is a huge difference between now and 50 years ago. И существует большая разница между сегодняшним моментом и то, как это все было 50 лет назад. Spoke about the church. They gave a big long teaching on the church. Также они учили о церкви, длинные учения, большие учения. After the Reformation, как вы видите, I said the Catholic Church had a defensive reaction to the Protestants. После реформации католическая церковь заняла оборонительную позицию в отношении протестантов. And part of this defensive reaction was a big emphasis on the church institution.
И в чем была эта оборонительная реакция? То, что делался акцент на церкви как на институте, как на организации. И на важности послушания, на важности верности. Already before the council, Catholic theologians had been writing more about various biblical themes больше о библейских темах, church, о библейских темах, как это говорится, particularly the biblical theme of the body of Christ. Библии, что сказано в Библии, церкви, что сказано в Библии, о теле Христа. The council's teaching on the church. И теперь на этом соборе они. Formulated in deliberately trinitarian form. Они сформировали учение о церкви. And so it took three main images from Scripture. В три единой форме, то есть они взяли. To the Father, the Son, and the Holy Spirit. Три образа из Писания, которые говорят об Отце, Сыне, Духе Святом. And it took the image of the people of God. Они взяли образ народа Божьего. In relation to the Father, the body of Christ, также тело Христово, temple of the Holy Spirit, и храм Духа Святого. Now, also very important here, также что очень важно здесь, was, there was a discussion among during the debates on the church about the question of charisms. Происходила дискуссия среди католической церкви на том соборе по поводу харизмы либо духовных даров. And what was decided here was very significant in relation to what happened with the beginnings of Catholic charismatic movement. И то, к чему они тогда пришли, очень важное влияние имело на то, что, как мы уже знаем, называется харизматическим католичеством, католицизмом. Был один церковный лидер из Италии, который говорил, как многие из протестантов, что дары только для начала церкви, для времен основания церкви. Important leader who had a big influence from Belgium. Важный лидер из Бельгии, тоже влиятельный. Spoke and said, "No, these gifts are always available." Он сказал, нет, эти дары всегда доступны, всегда в наличии. Бог дает их церкви. And his view won the support of almost all the bishops. И его взгляд поддержали почти все епископы. И поэтому тот документ, который они потом напечатали, они сказали там, что эти дары, харизма, изливаются Богом на всякого, кого он изберет внутри церкви, будь это лидер церковный, либо простой верующий. И они сказали, даже эти дары, самые необычные, неординарные, нужно их приветствовать. И, конечно, они сказали, что нужно развлечение. The gifts are received by as the Holy Spirit distributes them. Но важный момент в том, что каждый получает дары, как то распределит Дух Святой, и их нужно приветствовать. And this was a decision of huge importance. Это они такое решение приняли, и оно очень сильно повлияло на будущее. There was also big discussions about unity. Также происходили большие дискуссии по поводу единства. Потому что впервые за всю историю католической церкви leaders and scholars from other churches were invited. Были приглашены лидеры других церквей, также теологи из других деноминаций на их служение. While these orthodox and protestant observers were not allowed to speak in the official sessions. И хотя эти гости
гостям не позволялось говорить на официальных заседаниях. Однако им были розданы копии всех конфиденциальных документов. And they were asked to send in their comments to the unity department that had been formed by Pope John in the Vatican. И также их попросили выслать свои комментарии, заметки по поводу этих документов в отдел единства католической церкви. And in fact, the Orthodox and the Protestant scholars and leaders who were there did have an influence. Поэтому таким образом, как православные, так и протестантские служители, церковные лидеры оказали влияние на этот собор. Потому что собор встречался в течение двух месяцев, где-то в течение октября, ноября, октябрь-ноябрь, и это было в течение 4 лет. Последовательно. И в то время, в те 2 месяца, were meeting with and talking during coffee break and afterwards. Епископы со всего мира встречались друг с другом, общались друг с другом, также встречались, с протестантскими лидерами, теологами протестантскими, православными теологами. И это оказало очень большое влияние. And now the result was that there was a whole new approach of the Catholic Church to the unity issue. И в результате чего получился новый подход к католической церкви к вопросу единства. Previously, the Catholic Church had had almost nothing to do with unity gatherings. До того момента католическая церковь ничего общего не хотела иметь с собраниями единства, служениями единства. And the general view was unity means everybody else coming back to us. И распространенный был взгляд такой, что все должны возвратиться к нам. They have to change, but we don't. Что они должны измениться, а мы не должны изменяться. And at this Second Vatican Council, this changed. Но на втором соборе это изменилось. That for unity to happen, было это ясное понимание, чтобы было единство. Everyone has to change. Каждый должен измениться. And everyone and every has to be brought more into line with the mind of Jesus Christ. Должен больше сообразоваться с разумом Христовым. And the way to unity involves deeper conversion. И путь к единству, для того чтобы было больше единства, нужно более глубокое обращение. In the whole way that Christian communities think and work. Обращение как христиан, также обращение в способе мышления, действия христианских церквей. И это очень важно. Также в тот момент появился еврейский вопрос, и в тот момент я начал задумываться об этом. Because it was particularly in the discussions about unity. Потому что именно в тех дискуссиях о единстве. The question came up about the place of Israel. Возник вопрос о месте Израиля и еврейского народа. And there were a lot of Catholic scholars writing about this at that time. И многие католические теологи писали труды по этому вопросу. And so this was when I came to understand. И именно тогда я пришел к пониманию, я увидел. The place of the Jews. Место евреев. Is different from all other non-Christians. Отличается от всех остальных неевреев народов, потому что Бог избрал Израиль. Because he made a covenant with Israel. И он заключил завет с Израилем. And therefore, when you're dealing with Hindus and Buddhists and Muslims. Даже когда имеешь дело с индуистами, буддистами, мусульманами, people who are outside covenant. То вы имеете дело с людьми, народами, которые за пределами завета. But when the church is dealing with Jewish people, но когда церковь имеет дело с евреями, you're dealing with people who are inside the covenant. Евреи, которые внутри завета. And I understood this was, I understood this then. Тогда я понял, что это значит. And also,
that there were people saying the first division that happened was the division between the Jewish believers, the Jews and the Christians, between the church and the synagogue in some way. Поэтому тогда они даже упомянули этот факт о разделении церкви от синагоги, от верующих евреев. I understand this, I think, better now because I've studied it quite a lot. Я думаю, что сейчас я, конечно, больше это понимаю, потому что я изучал эту тему. The idea that the division between Jew and Gentile was the first division. This is something that I retain from that time. Что я помню с тех времен 60-х годов, то что тогда появилась идея, что первое разделение, которое произошло, это разделение между язычниками и евреями, верующими язычниками и верующими евреями. And this was influencing quite a lot of the Catholics working for unity. И это очень сильно влияло на католическую церковь в их This was not very clearly expressed в направлении единства. In the council's document on unity. Это не очень сильно было видно, не было ясно видно в церковных документах по поводу единства. However, the council did do something very historical in relation to Jewish people. Однако на этом соборе было решено что-то очень историческое в отношении евреев. Clearly rejected replacement teaching. Потому что на том соборе была явно отвергнута теология замещения. И это было очень важно. Because the Catholic Church does not have a good history in relation to Jewish people. Потому что у католической церкви не очень хорошая история в отношении еврейского народа. Many Jews regard the Catholic Church as the biggest oppressor of the Jewish people. Многие евреи считают католиков самым большим притеснителем во всей истории. Okay, and so here the council taught clearly. И на этом соборе четко было выражено, что Бог не отверг еврейский народ. The Jewish people have not been cursed. Что еврейский народ не был проклят Богом, либо отвергнут. И они даже сделали ссылку на Римлянам 11:29, где говорится, что дары и призвания непреложны. So the Jewish community understood immediately that this was of huge importance. И еврейские общины сразу поняли, что это играет очень большую роль. Решение represented a historic change. Решение, которое исторически повлияло на отношение католической церкви к еврейскому народу. Now, they were not faced at all by the question of Jewish believers in Jesus. Конечно, тогда они не разбирали вопрос верующих евреев в Иисуса. И тогда еще не было мессианского движения. Поэтому это играло большую роль. Что еще произошло? The way of the church has to be one of dialogue, and not of just confrontation. Они говорили, что церковь должна вести диалог, а не конфронтацию. You have to bear witness. The church has to bear witness to Jesus in the world. Церковь должна быть свидетелем или нести свидетельство об Иисусе в этом мире. But we must not dehumanize the people who oppose it. Но также нам не нужно относиться к людям, отвергающих Иисуса, как к нелюдям. Council emphasized the dignity of each human person. Также на соборе был сделан акцент на достоинстве каждого человеческого создания. Issued a statement on religious freedom. Также было заявление о религиозной свободе, вероисповедании. Of great importance. Это также имело большое значение. There were a few countries where the Catholic Church had, in fact,
persecuted the Protestants. Потому что были некоторые страны, в которых католическая церковь преследовала протестантов. В частности, это было в Испании и в Колумбии. And this, there were clear statements this cannot continue, that a community, people have a right to, you know, that the decision of faith is a personal decision. Они четко это высказали, что решение о вере — это личное решение каждого человека. Political authority should not interfere with it. И этому не должно препятствовать политическая власть. And that groups have a right to meet together. И у разных групп есть право встречаться вместе, собираться и поклоняться. Provided that there is nothing that is absolutely contrary to human dignity. И что ничто не должно противоречить, противостоять достоинству людей и человека. This is necessary because you see sometimes different religions have practiced things that are morally very wrong. Это важно, потому что иногда некоторые религии практикуют морально неправильные вещи, как жертвоприношение детей. Конечно, это не говорится о том, что могут встречаться и делать то, что хотят. Но они имеют право поклоняться так, как их ведет Бог. Если только там нет ничего неправильного, и что это не нужно ставить в какую-то позицию враждебности. Это было очень важно в отношениях между католиками, евангельскими верующими, пятидесятниками. Okay, how are we doing for time? Is anybody keeping the time? Ten more. Keep Sorry? On. 10 more minutes. 10 more minutes. Okay. This was the whole context in which I was studying to be a priest, and then in which I was ordained in 1964. И вот в таком контексте я учился на священника, и потом меня посвятили священники в 64-м году. And so I saw immediately that, you know, part of what God wanted from me was to be somebody who was helping this to happen throughout the Catholic Church. Поэтому я видел, что Бог хочет, чтобы я помогал, способствовал этим событиям среди католической церкви. It's very interesting that the Lord immediately after I was ordained, very quickly, the Lord opened doors for me. И очень интересно, что сразу после моего рукоположения Господь открыл для меня двери. And I became involved in relations between Catholics and other Christians in England. И я начал принимать это участие в взаимоотношениях между католической церковью и другими церквями в Англии на уровне лидеров. But the relationships I had with other Christians at that time, и отношения, которые были у меня с другими христианами, basically with Anglicans, в то время это были в основном англиканская церковь, Reformed, реформаторская, Lutheran, лютеранская, в Англии немного лютеран, with Methodists, также методисты, and with Baptists. Баптисты. I did meet a Pentecostal pastor. Те годы я не встречал пятидесятников. But my main contacts, began to have many friends among Anglicans and Methodists. Много друзей из всех тех церквей. And was an important part of my life. Это стало важной частью моей жизни. Okay. Does anybody have a question? Есть ли у кого-то вопросы? Потом я продолжу рассказывать, что произошло потом. Yes.
Do you know if there were similar councils in Orthodox Church? No, there wasn't. Не было. Not so soon. Не было соборов. The Orthodox Church has been trying to hold such a meeting that's been talked about for a long time. Православная церковь пыталась организовать такие соборы. But it hasn't yet happened. Уже долгое время, но этого еще не произошло. You see, the Catholic Church, there is one clear leader. Видите, что в католической церкви один лидер, папа римский. In the Orthodox Church, there are существуют different patriarchs, разные патриархи, and each patriarchate is autonomous. И каждая патриархия автономна, независима. And but it's generally recognized the two most important ones are Constantinople and Moscow. Константинопольскую и Московскую патриархию. And there's a lot of tension between Constantinople and Moscow. Среди них двоих существует много напряжения, напряженки, противодействия. And I think it will be very difficult for the Orthodox Church to have something that's parallel to the Second Vatican Council. Провести что-то подобное Второму Ватиканскому собору. But the present patriarch of Constantinople, но настоящий патриарх, настоящее время Константинополя, is trying to get something done to get this idea moving again. Пытается снова продвинуть как-то эту идею. But in fact, under Bartholomew, the tensions with Moscow have got bigger. Но Варфоломей, под руководством Варфоломея, эта напряженность еще даже больше усилилась. You see, there was big problem about Estonia. И проблема большая по поводу Эстонии существует. Because Estonia is about half Orthodox and half Lutheran. Потому что в Эстонии половина лютеран, половина православных. And but in Estonia, the Orthodox, there are many who were brought in from Russia. Но в Эстонии большинство православных, они переехали из России. Native long generation Estonians. Но уже как бы они стали эстонцами. And so, among the Orthodox in Estonia, и среди православных the Russians Эстонии, want to be under Moscow, те, кто русские, они хотят попасть под руководство the Estonians do not want to be under Moscow. А те, которые уже давно там живут, ну, православные эстонцы, in Ukraine, yes. Они не хотят этого. And, but the crisis over Estonia developed because the Patriarch of Constantinople recognized an Orthodox Church in Estonia. Почему произошел кризис по поводу Эстонии? As coming under Constantinople. Потому что Константинопольский патриарх признал, ну, легально и легитимно эстонских православных церковь. Estonia as its own sort of territory. И можно сказать, даже согласился, чтобы Эстония была под его главой. Признать эту церковь как его территорию. The previous patriarch of Moscow, before the present one, предыдущий московский патриарх до настоящего, который был до этого, he died about 2 years ago. Он умер где-то 2 года назад. He actually came from Estonia. Он даже сам был выходцем из Эстонии. He was bishop of Tallinn before he became епископом в Таллине не был. Patriarch. Патриархом. And so this question, and then so in Estonia there is такой вопрос существует. Estonian Orthodox Church that comes under Moscow, и еще эстонская православная церковь, and another Estonian Orthodox Church that comes under Constantinople. И две ветки у них появились, те, которые под главой Москвы, и те, которые под главой Константинополя. Moscow accuses Constantinople. Из-за этого Москва обвиняет Константинополь. Trying to behave like a Catholic Pope.
trying to what? Behave like Catholic Pope. И пытается вести себя так, как Папа Римский, Москва, Московский патриархат. And actually, I think my impression of the Patriarch of Constantinople is that he is a very deep man. И, в принципе, мое впечатление о патриархе Константинопольском в том, что он очень глубокий человек. He was relatively young, when he was 51 when he was appointed patriarch. Он был относительно молод, ему было 51 год, когда его назначили патриархом. Many of the Orthodox patriarchs were very old. Потому что многие православные патриархи очень старыми назначаются. See, one of the things Vatican II did in the Catholic Church. Еще что произвел этот Ватиканский собор в католической церкви. I think the bishops have to offer their resignation when they're 75 years old. То, что епископы могут подавать заявление на то, чтобы стать епископ, главами, лидерами, когда им 75 лет. This does not apply to the Pope. Это не относится к Папе Римскому. But in the Orthodox Church, а в православной церкви there is nothing like this. Ничего такого нету. So, when you get, I mean, the patriarch of Bulgaria is about 94 or 95. Ему где-то 94-95 лет, патриарх Болгарии. You know, he's been patriarch since way back in communist time. И мы знаем, что он там находится патриархом еще со времен коммунизма. So there's been a lot of tensions in Bulgaria. Поэтому и в Болгарии очень много напряженности. And also the Orthodox Church in Greece. Также православная is quite conservative. Церковь в Греции очень консервативная. The Patriarch of Constantinople is strongly in favor of work towards unity and reconciliation. И патриарх, который из Константинополя, он не против, и он хочет сотрудничать в направлении единства. Но какая самая большая проблема? One of the biggest oppositions to this in the Orthodox Church comes from the monks of Mount Athos in Greece. Самая большая оппозиция этому, он встречает этому от монахов на Афоне, в Греции. You heard of Mount Athos? Афон. Вы слышали об Афоне, да? It's a peninsula in the north of Greece. Это полуостров на севере Греции. It's just full of monasteries. Где там очень много монастырей. And it's like an independent state. Такое ощущение, что это независимое государство. There are Russian monasteries there. Также там есть русские монастыри. It's one of the most important monastic centers in the Orthodox world. И это самый один важных монашеских центров монашеской жизни православного мира. И они очень сильное влияние имеют. And women aren't allowed anywhere even to enter on Mount Athos. И женщинам не позволяется даже близко подходить к горе Афон. And the monks of Mount Athos are fiercely opposed, most of them, to the Orthodox work for unity. И большинство монахов на Афоне, они так яростно противодействуют единству, работе в направлении единства среди православия. Their attitude is the same as the Catholic one was in the past. Их отношение такое, какое было раньше у католиков в прошлом. But we stay the same. А какое это отношение было? Пускай другие меняются, а мы не будем меняться. Мы останемся такими же. Пускай они возвратятся к нам. Пускай они исповедуют свои грехи. We alone are right in everything. Только мы одни правы. And so that for these are all reasons why the having this Orthodox council вот несколько причин, will be very difficult. Почему провести First такой православный собор будет очень трудно. That it will happen. А? First of all, to agree about when and how it will happen. Во-первых, нужно согласиться, когда и где это произойдет. And then for a positive outcome, if it does happen. А потом, чтобы дойти к позитивному какому-то заключению, когда все-таки это произойдет. Okay.
I lie, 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 lie